Быть украинкой модно и почетно. Одно из доказательств этому – конкурс красоты, организованный Центром патриотического воспитания молодежи Запорожского облсовета. За титул «Самой красивой украинки» соревновалось 18 участниц из вузов всех уровней аккредитации Запорожского региона. Конкурсные требования к девушкам самые высокие. Ведь настоящая украинская дама должна быть не только красива, но также умна, обаятельна и талантлива. Напередодні такого прекрасного свята жіночого, весняного, 8 березня, ми продемонструємо, які в нас гарні дівчата, яка в них багатогранна українська душа і українська краса, і своєю творчістю, своїми виступами ми будемо популяризувати українську культуру і наші українські традиції. Чтобы стать королевой красоты, девушкам необходимо было успешно справиться с конкурсными заданиями, рассказать о себе жюри и публике, успешно станцевать, продемонстрировать свои таланты и продефилировать в вечернем платье этностиля. Уверен, красивее украинских женщин нет на земле, и поэтому здесь будет очень тяжелая задача постараться из 18 лучших выбрать ту единственную. Жюри не позавидуешь, честно говоря. Все участницы разные, но кое-что общее все же есть. Прежде всего, любовь к Украине. Это отображалось и в конкурсных выступлениях. На сцене девушки пели, танцевали, играли на музыкальных инструментах, декламировали стихи и даже вышивали. Каждая из них старалась приятно удивить и жюри, и зрителей. У нас, по-перше, это наряд, костюм народный. В, ну, как бы, трошки было его найти. Вашку. Зараз мало народных костюмов залишилось, поэтому так да. вашку было их достать. Я буду представлять стихотворение, посвященное весне, которая на дворе пришла, и матери. Изюминка моего образа ⁇ это вышиванка, в которой я сегодня представлена, которая вышита руками человека не штампованное, а руками человека. Конечно тяжело, то что много очень тренировок по 13 часов, по 12 в день, но оно того стоит. Конечно, оно очень очень много моря позитивных эмоций и вообще вот такое вот настроение, состояние, в общем очень очень нравится. Несмотря на сложную задачу, жюри все-таки определила победительницу. Ею признана Ксения Глушкова из Мелитопольского государственного педагогического университета имени Богдана Хмельницкого. В награду конкурсантки получили не только признание своей красоты, но также ценные подарки. Проведенный конкурс стал очередным подтверждением того, что в Запорожской области живут самые красивые украинские девушки.